Всем здравствуйте, всем привет, у нас сегодня видео по ремонту Виспана. Кстати, почему долго входил в видео? Да потому что я ремонтирую одну из машин. Кстати, смотрите, просто покатался. У меня тут боковой порез. Смотрите, просто расцарапала шину, вот. Об камни. И вот этим хорошим чудо-средством сейчас будем ремонтировать. Открываем и капаем. Так вот. Кстати, тут еще не просто боковой порез, тут еще расслоение. Поэтому надо хорошо прокапать все и склеить. Берем отверточку, чтобы пальцы не склеить, и прижимаем нею. А еще лучше так перевернуть колесо и хай вместо машинки подавит. А еще у нас это... Я просто ехал, у меня отвалилось колесо на дороге, вот. А какая-то потерялся болт. Сейчас найду и вкрутим. Вот у меня магнит с болтами. Сейчас найдем подходящий диаметр и вкрутим. И вот я нашел болт. Сейчас мы вкрутим. Вот мы вкрутили колесо. Кстати, место повреждения уже вот схватилось. Вот. И теперь я покажу, насколько он мощный был, почему такой порез был. Кстати, хочу заметить, что тут аккумулятор на 500 миллиампер. Вот. Кстати, неплохо выдает для машинки. И газу. Как вы это заметили. И почему такая машинка резкая? Кстати, кто знает, почему у меня было отклонение? Вот, кстати. Я могу показать вам видео, как я езжу на ней, но почему-то у меня отклонение в правый крен. Кто знает, почему это так, пишите в комментариях. А в следующем видео я вам покажу, над чем я работаю. И почему так долго не выходит видео. Кстати, продолжение про бумера ждите. А еще будет еще несколько обзоров. Так что всем пока. Всем добра. И, кстати, если думаешь, что на этом видео конец, то нет, смотрите. Машинка, кстати, довольно резвая. Советую всем, кто любит машину. Кстати, вот о чем я и говорил. Сейчас выровняюсь. Вот видите? Машина едет прямо. И вот о чем я говорил. Вот тот самый крен. Но если мы заглянем под низ машинки, то мы можем заметить то, что это не смещенный. То есть она просто такое. Ну, в общем, кто знает, пишите в комментариях. Всем пока.